Всем добрый ранок. Сейчас иду в магазин по хлеб и, и, и <свят> да. Ну, все так хорошо вообще. Только вот сыночка прям глаза свиты. Ну, то ничего. Не проблема. Ой. Аня уже с ранку позвонила. С нами побалакала. проснулась так хорошо вообще. Птички поют. Ну, птики дырявища. Ну, цветут ну, абрикос. он не меня здание ведь. Ох, Помню, как видни. У нас же много цех абрикос, все остальное. И вот это так все цветы едешь на мотоблоке с папой все цветы это хорошо вообще а сейчас бог знает что там ну ничего с вами кошки пройдемся Лазин. Я всегда буду идти через поле. я теж чекаю, коли там дерево зараз покажу, може дойти. Покажи, яке дерево. Жду, коли воно буде цвістити. Воно недовго цвіте, там може місяць, найбільше всього. І таке красиве взагалі прям. Вот. Може десь побачити там. Це в тому році. Я знімала трошки самі квіти. Там Я уже не помню, как они выглядят. Ну, ничего. Сейчас покажу потом. Сейчас. Ти, два, Три, три дерева. Блин, так красиво цветут вообще. Знаете, оно вроде бы... Я не знаю. На синие, как у Владича, там вот такие. Ну, похоже. Ну, по крайней мере, с такое расстояния похоже. Вот там. Охи. Ой, Дуже хорошо. Видите, так... Уже я как раз скажу. Ой. Вот <coughs> колы за цвета. Будем mm -hmm. вместе давайте. Она здесь. Я не знаю. Это выдно, чи не? марку. Она в виде спиральки. Красиво так. Я даже себе сфоткала. такой на вышло. Знаете, такие воздухи мини-ураганчик. Сейчас скуплюсь. Потом нам надо зайти до ченнель, испытать яйца. Виедеть на Пасху треба багато, да? І на самі паски, і на красинки, і на салатики. Так що так. Так, з магазина... Здрасте. Да, Здрасте здраві. і... З магазина я вже прийшла вдома. Якрайца. якраз яйця. Ось я все-таки забрала От. Я сейчас дома. Загадал коробку, да, так. Да. Яйца купили такие. Ну вот, мы с Викой сходили вместе, я за яйцами их взяла. Давай, идем. Она и сама хотела, но не проти было. Вот. Поэтому я их за взяла с собой. Кофту сказала надеть, потому что, ну, без кофты холодновато, да. Кофты как раз Ой, самый раз. Да, вот так. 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 Все, мы пообедали, Андрей. Еда два часа до двух работы. уже стирка высохла. надо сейчас снимать уже а, уже все сухо, сейчас буду снимать. Там тоже повысыхало. не надумала сегодня деревья обрезать, не завтра. А сегодня. Вот так и этот кусочек это. Хайпа, то то положи, хай пока. То все равно, если что-то добавлять, иди хорошо Давай перчатки. Дети перчатки эту вот, сыни такие чеки Шони! Здрасте! А что ей сказать ему? Я ведьминское зелье готовлю. Перчатки ж ей, одевай ты это. Такие не люблю. Я не хочу. Мне неудобно Не знаю. Я хорошо, да? Сейчас эта стирка уже это высохла. Сейчас поснимаю. И Андрей приедет, обида это. Кофейка надо попыть. Тогда уже буду работать. Я как раз и горю уже. Давайте уже сразу потом. Потому что только начну сейчас работать и начинается. Мамуля, що, мамуля, що ти робиш, а що це буде, і пішло-поїхало. І це 150 питань за дві минути. Ах, все одно да, стирати. Та так. -да. Нема халата якогось старого. Немає у нас такого. Вот так вот. И так, сейчас ветерок. Но все, все равно сейчас это теплише стало, я утром было. Тепло хорошо. Хорошо. Это... Сейчас буду яйца. Кондурин красить. Кондурин. Кондурином. Покрасить, я неправильно сказала. Вже так всихав. покрашу на пасочки, підготовлю, все потихеньку. Щоб... Потім не все сразу, знаєте, щоб не все сразу. Є хорошо. Далі тяпкою і лопатою перекопати, Подивимося. подивимося. Як воно буде, травичка хорошо лізе вже. Що-що, трава лізе, да? на городах бур'я. Це завжди в першу очередь. В першу очередь. Так от живе. У кого? У нее не ручки, говорит, красивые. Я вижу. Ну да, я же говорю, бачишь, это так, зато а, красивые. А, чтоб без перчаток? Да. Я ж в смысле думаю, что за ручки. Вон, вверху, не заставишь. Вы себе на плитку намешали. Девочки, угощайтесь, мальчики. Такие розочки. Разрез надо показать, да? Обязательно. Везде надо показывать разрезы. Потому что это красиво. Добрый. Попилили деревья. Там вон, что картоху посадил? Да не, не, я не знаю, что это накрыло. Ну, будешь не. Все тут они на бордюрчики робити. Спати можна, так ще ціла пачка. Mm. Ой, з запасу. Так, да, як останеться, тоді ту стіну этого побелить. побілить. Да, Я завтра школу, щоб є время это перетестувати ще буду. Бо четверг. чистий четвер тоже то уборка. то это... Ну, бачите, кто каже, кто в четверг и кто в субботу печет паски. У меня в четверг не получится, мне бисквит надо делать. Это... А в пятницу, если это ехать в Чернобай, то после обеда что то украшать мне. В субботу поедет. А? В субботу поедет. Куда? В Чернобай. А паски ты будешь пасать на меня? Не, да. я сказала, мама, не ну... хочет. Мне будет, мне она будет не помогать, она будет краще, но я буду паску делать. Ну, с Вика с Игорьком мотнуться <laughs> в Чернобыле. <laughs> не, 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 не. А с тобой можно? Мы тебе успокоительные дадим. Ага. И он целую пачку. Че ему лучше, наверное, да? <laughs> <laughs> Это уж должен. он творил, скажи, по чужих классах. Бегает, тягает его Лешу. А. А ты понимаешь? А ну, ты понимаешь, что машина тебя раскатает, так его посадят. Ну так и тебе что-то того веселее будет. Бы быстро сошли, свой своего быстро. И на диванчик лягай уже сзади там и так и так там. Да, праздник закончился, Все, я, я уже так наився, я уже так, мама. Ну что, ну мама, ну, когда же мы поедем, додому. Ну, можливо, поїхали вже тут. Ось та кажу, ну не що ми ж не вдома не у себе, що там так, захотіли, пішли і все. У мене ковха, як все гастило. Ось у нас і на дерево всього. Угу. Смотрю, крупне такое щось летить. А сегодня, сейчас теплише, да, стало? Да, намного теплише. Вообще тепло. Хотя ветерок на теплый хороший. Не утром мыши нормально было. Правда, кроссовки летние не нашел. Я Что синих пишу? Ну, белых тех. Ты зимние? Не, на весенние. Да? а, -а. Ты что ты? Я же скажу, тебе, кроссовки тайцы пойдут. Ну. Я его специально 15 минут разбудил. Папа, чего ты меня на это самое? Я говорю, то, что через пять минут ты будешь одетый. Точно, половину уже стоит одетый. Я говорю, что теперь делать? Я говорю, и быстренько поил, пасочку кинул, чай, не знаю, допил И все. Я не знаю, одежу с тобой собрал, че сам? Не, ну, сам. Смотрю, одежа наготовленная, все. Ну, че, сам. Кажу, Готовим одежку. Завтра школу. И вот что это все это Надо приучать меня. Я приучаю до того, чтобы он знал свои обовязки, что он должен себе наготовить все. А зефир на ней есть? Не надо, ты что? И сладко не можно. Александр, что у тебя щеки похудали на зефирку? Не, Андрей, ну у ну, нас это, вот и все, наверное. Так, а я он, когда она? Вчера ночевала на улице? Да. Не, позавчура. Не загонишь. Позавчора. Вчора я загнала. Она уже на крышу за одни наховается. Все покуса, щоб знала. Не трогала. тебя. Вот так вот. Бежают. Бежают. Моя маленькая так. Думаешь, она против драться? Она сама же педалями задними сразу. Щебетуна нема до сих пор. Муркутун. Чем да, мур... Муркутун, щебетун. Сейчас ну, пройде. Ой, я так заморился. Ой, я где моя кроватка полежать. Где я? <laughs> это. Как я за тобой соскучился. Ой-ой-ой. О, вот як оно так. На работе подходит. Не, так. он. Да я понял. Вот, вспомни. Да. Вспомни солнце, хотел а, лучше. Опять капюшон надел. Говорю, на что ты его одеваешь? Все кепку сверху. Кепку-то, кеп? кепку-то я заставил одевать. Да капюшон? Не. Так он утром вообще два капюшона надел. А что на вы пять. замерзли? Мамуль. Мамуль, це буде цей. Не знаю, що подіснував папуль, але собаки перестали на мене чизеркати. О. А? а то утром. Якщо б калітка відкрила була, то по школа була. Я, б наоборот, на не, не в школу, а по тільки додому. Іди. А ну ми понімаємо, да, Все, що у нас що нам нормально. Опять, да, нічого не є. То ноги запутались, скажи, я упав чуть-чуть. Что я И да, нормально. Нормально. есть будешь? Ты же и питаешь. Конечно буду. Это даже не обсуждается. Чай кофе капучино? Чай. Что томатный сок? Мне кофе и капучино любят. Ты будешь таке вот сейчас? Шо? Чай будешь пить? Шо? Да. все, намучила. Так, будем кормить, Ох, мама иду, пока отстрелялась, уже вечер. Шесть веночков сделала на пепор. Кому захочет, кто захочет, то и захочет. Это завтра будет видео, да? Это значит сегодня якость. Потому что у нас же, вы знаете, сегодня снимаем, завтра оно же ведет. Получается, завязывается. Я витаминку захотела. Да, салатик. Было вкусно. И с редиской. Знаешь, Нина еще не породилась, я сразу скажу на перец. Я уже знаю, что сейчас будут писать. Нет, это не лук и это все. Да куча. Страшно. И ученика Сейчас Сходим до него. Я... Мы до вас ранковый час. Получается. Бачите, да. как удобно ему сидеть? Мама никак не, не научит его правильно сидеть. Да ну, пальцы поломаются, аж пошел потом делать. Я бы не поломать. Ну, так, ты ж сидишь на ногах, вот на пальце давишь. Ноги свисать должны. Нет, Не, достается. Я ж не атакус. на пальцах все равно сидишь. Я ж не атакус. А атаку. Что там? Математик? Угу. угу. Ой, с этими, блин, Все нормально. С этими иксами. Там много они. Не... Так. Мама тебе точно на носа поставила. С этими экзаменами. Давай, пиши, скоро уже ужинать будем. Иксы ему не нравятся. Иксы ему не нравятся. А что перебил? Что ты хотел сказать? Что пока украшала Игорь? Контролировал. Вин по запаху все. вкусно пахнет, а мой Игорь. Шлюп. Так а у вас что, урока уже вообще нет? А? Не, уже тоже... этот. Да, ну. Да, на неделю экзамена. Она позвонила, сидит, пишет лекции какие-то. А мне тоже, когда ваша этот, она мне не звонила там. Там тарелочки нарезаны. Чего вы мне не дали? Калейдийская? Калейдийская. Я не вижу, что я заховала, что-то не вижу. Только -то вот а потом... Вот этот уксус, это яблочный. Угу. Хорошо. Сколько-то уже 6%, да. тут 9, это 6%. Чуть-чуть. Олейки, да? Ага. Угу. Как в прошлый раз, да? Да, так. да. Пахнет же, так да, хорошо. Огурчик хорошо, да, пахнет? Угу. Вообще красота. На вечер. Свеженький салатик и буде нам вкусно. Ще Нема округа, да? Угу. Ні. Что эту цибульку взирвать, крути? Да, сама зеркала. Да я піду, все ж на улице А сюда щас. укроп не идет, да? Не, укроп туда идет, но так укропа не Ой, А, петрушку. Ну, нужно и петрушку. Опа. Нужно и петрушку. На капусту. Завтра отнесу уже в подвал. Еще на якне. отнесем. Сейчас пойду цибульку. И тут ось. хорошо сделала, красиво там надо будет туда киты провести. Мы потом уже разведем. Mm -hmm. Молодец, дочь. Сегодня все работали. Все работали. Сейчас сибульку цюрну. Салатик. Мою петрушку, наверное, сорву. Красота будет. Да? Вкуснота. Пахнет так петрушка. Ну, сейчас знаешь, и пахнет хорошо. Хорошо я зелень, да? Пишу, взорвал. И все готово. Все готово. Да. Да в салат добавить. Да, Андрюша, тут порядки на видео. О, я цебулю не смотрел. Ты что, вы что-то? Как цена Надя, Параславу. еще не заметила? да, я знаю. Посадили. Виноград никому нет. Заплел дерево. Видите, да? Ландыши сколько? Ландыши, да. Ландыши не идут в салат? Нет. Не добрый? Нехорошо. солнце садится, она еще хуже Он не приготовила. Бля, а что я? Я только закончила. Я работала отличать от некоторых. Ешьте зефир, да? Ешьте зефир. Не, это на Пасху, скажи. скажи. Ну да, надо. Куда тут осталось завтра уже среда? Танюша звонила, побалакали с Израиля. Танюшка, да, позвонила, побалакала. Вот. Пришли в хату. маму, надо вам мама тут да. мешать буду только. Ой, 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 это много Оп, сахара. Так да чайная ложка. Не, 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 тут много сахара. Тогда тоже было много. Я сказал, не, не, надо вам, мама. Ты... Так, я щепотку взяла и все, хватит. Папуль, я уже украинчика пишу. Ого, ничего себе. Переписывай. Вот это подвиг, да? Ну, это ж полчаса я еще буду писать, ну, да? Да. Давай, седай быстрее, так есть не а будем сейчас уже. Да, папуль, ты что, прикалывайся. Так я ж прошу. Ты часа я... переписывать. А, сорок а как... минут. Час, да? Папуль, шо? 5 минут а, а, ну, засекаю. Только красиво. Все, я, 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 я скажу. Ты вот это будешь пробовать? Папа, хайди пыше. Яблочный вот это любишь? Нет, нельзя. Это что такое? Я кажу, не можно. А, дай... а, вдруг она смачно? Дай понюхать. А все, все, все. Дай, давай, давай. Уже сейчас готово будет все. Понюхать дай. <laughs> Нет, давай иди. Фу, уксус. Я не знаю, какие он зовут. Фу. Ты давай, Игорь, иди пошибегу по запаху цей. Так что у вас там секрет анимания кофе? Да не сахар, уксус и олия. Да. Ну зря. Тогда да такие мне сладкие понравился салат. Мама взяла цикла. Да мне тоже сладкий не понравился. А мне понравился. <свят> и сегодня такие. А еще лучше с этой сметаной бабахнуть туда. Ты ні. Мариса Лариса дзвонила за подарки. Я говорю, та хватит уже благодарить. Я говорю, сутки пройшло, я нарадоваться не можу. А де ключі? Мама, мама, нарвала за да, угу. запах буде. А я предлагала этих фландаши ще народ. Без дела растут. Делаю, Что там, макароны будем? А, вы этот будете? Да. А я спагетти буду. Хорошо. Все, кто там будет? Не, я вот все Ну все, вот так хорошо у нас день. Деревья побелили, белые стоять. Да. Нина наработала, что не пальцем ничего не сделала. Там еще и осталось трошки. Не, я говорю, пальцем ничего. Не поразъедала. Нет. Ну, а что должно? Ну, что, ничего с Да не, все нормально. Вот. Ну тогда давайте до завтра, да? Да, до завтра. Всем пока-пока. До свидания.